Всем привет! Сегодня с вами рассмотрим два способа, самых простых и популярных, как проверить ступичный подшипник. Какой именно гудит, с какой стороны, как его определить самостоятельно. Поехали! И второй способ, естественно, проверить подшипник, поддомкрачивая колесо. То есть мы поддомкрачиваем, заднее колесо мы ставим упоры, чтобы машина не поехала. Когда машину поддомкратили нужно колесо, но обычно, в принципе, слышно заранее же, переднее или заднее колесо, правое или левое, то есть есть уже сразу подозрение. И поддомкрачиваем нужно колесо, проверяем на люфт подшипника, и потом можно завести, поставить на скорость и послушать гул, оно ли не оно. Если не оно, ставим другое колесо, поддомкрачиваем, проверяем. Поддомкратил колесо, под заднее колесо я поставил упоры. То есть теперь мы с вами садимся, машину заводим. И я включаю четвертую передачу и слушаем. Единственное, сейчас зима, может отскакивать снег и лед об подкрылки. Но в целом должно это показать. Поэтому слушаем внимательно.
как заключение хочу подытожить, что такой метод, когда вы, допустим, у вас есть подозрение на колесо, вы поддомкратили колесо необходимое, проверили его на люфт, прокрутили его от руки, послышали шум, если нет, то машину завели, ну, как бы на скорость поставили, послушали шум. Это, я считаю, более надежный метод. А если проверять методом именно во время движения, когда вы рулем в одну сторону, потом рулем в другую сторону, например, когда вы рулем влево, нагружаете правое колесо, но когда рулем вправо, нагружаете левое колесо, да, и обычно, когда колесо, например, нагружаешь вправо, оно может не гудеть, потом нагружаешь лево, у тебя, допустим, может, ну, как бы оно гудеть. То есть пробуешь. У меня была ситуация, когда независимо какое ты колесо не нагружаешь, оно как бы колесо именно гудело, просто такой вот износ подшипника был. И оно просто гудело независимо, как бы ты рулем не поворачивал. И также раз была ситуация, когда гудело вообще другое колесо. То есть, например, его нагружаешь, оно гудит, не нагружаешь, оно не гудит. И такая была ситуация. Поэтому тут надо быть внимательным. Как мне кажется, самое лучшее поддомкратить и проверить непосредственно локально, убедиться, что это колесо. Оно может гудеть и на незаведенной машине, то есть вы просто прокрутили, услышали шелест подшипника. Или же машину себе завести, поставить на скорость, аккуратно сделать все безопасно. И очень четко можно услышать в принципе гул. Пишите свои отзывы, пишите дополнения в комментариях, ваше мнение. Спасибо за внимание, всем пока. Ровных вам дорог.